<laughs> О, товарищ майор, здравия желаю. А вы что тут делаете? Я как узнал, то вся страна уже в курсе, слышишь, этот ваш трюк уже какие-то предатели в газете слыли. ФСБ прослушувала сотрудника ВСКР с помощью подареного самовара. Ну, так это сами вылазим или мені Кадырова позвать. Чим? Чив? Хто тобі не указ? А ну, стоять, стоять! Рамзан Ахватич, ану йдіть сюди, ласка. Я, я держу його спеціально тут. Или... А... Стоп, стоп. Ть -ть. Затих О, і вроді, наче. Все, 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 не йдіть, не йдіть, він більше не буде. О, Це ВТТВ, бля, геройська обсикательні новості. Так, россияне, основы техники безопасности все помнят. Да, ну, нет, там действительно много всякого, конечно, не нужно, и кем вам в жизни никогда и не пригодится. Но один пункт, пожалуйста. Ну вот выучить наизусть. да? Я вам про него уже как-то рассказывал, но вы же их всегда забыли. Да, оттуда, кстати, и все ваши проблемы. Потому давайте с вами еще раз его повторим, да? Хорошо? Запомнить, что бы вы в этой жизни не делали, или вот только захотели сделать. Или, в принципе, даже не хотела и не собиралась все это сделать, но в принципе допускаете такую возможность. Тут же, тут же, ребята, пуля в Инстаграм, а там уже уважаемый герой России Рамзан Ахматович Кадыров, извините меня, пожалуйста, за вольное или невольное прегрешение, сотворенное по врожденному Скудуумию и по причине скверного характера. Все. Все. Для первого раза хвата. О, а ну, а якщо не вистачить, вас потім отдільно попросять, якщо ви по-нормальному не розумієте. Ну от вам і історія, як для підтвердження, да, доволі таки показательна. Жив, був на Русі богатир. Ну, як, в принципі, на Русі він не довго то і пожив. Він от як то одразу після окончания ПТУ, вирішивши недостаточно умний, піду, говорить, де то по міру уму разуму наберусь. Ну, то лі п'яний був, то лі, я не знаю, як то з дороги збився, і вдруг оказався в сусідній Росії. Розстроївся, звісно, не на шутку. Розозлився, говорить, ах так, ах так, я вам за це всім зараз гади морди тут і понабиваю. І все, він тут же всій Росії за це понравився. І, Ну, ви ж розумієте, тут по-другому уваження ніякого не сищиш. Ну, а якщо в тебе вдруге ще й фамілія українська, окажеться, кажеться, да, ну все, слушай, ти для них э, пророк. Второй Гоголь. Ну, той, який Микола Васильович, пам'ятаєте? Ні-ні-ні, цей, цей Федір Володимирович. Емельяненко Федор Владимирович. Материал из Википедии, свободной энциклопедии. Российский спортсмен, четырехкратный чемпион мира по смешанным боевым единоборствам в тяжелом весе. Четырехкратный чемпион мира и девятикратный чемпион России по боевому самбо. Общая информация. Полное имя Федор Владимирович Емельяненко. Прозвище «Последний император». Последний император, ребята. Что такое для России император? Скажите мне, пожалуйста. Это... Это, ну, вот я к вам даже так сложно сказать, да. Но среди живых существ это круче дальше некуда. Император Всероссийский. Полномочия и правовой статус. Статья 1 основных законов Российской империи, в действовавшей до 1906 года редакции, гласила, что император Всероссийский есть монарх самодержавный и неограниченный. Повиноваться его верховной власти не только за страх, но и за совесть сам Бог повелевает. А вот тут, правда, ребята, главный российский бог, вниманием его ну, вот Никола не обделял. Я хочу и сказать, и сказать ему спасибо, спасибо от всех нас, от нас, любителей единоборств. Благодаря ему, именно ему, этот вид искусства стал таким популярным в нашей стране. Федор, мы поздравляем и благодарим тебя от души. Ну и что, скажите мне, пожалуйста, может угрожать императору, находящемуся под Божьим покровительством, а? Аж нет. Есть, оказывается, на России такая целая территориально ограниченная общность людей, какие чихать хотели на вот эти все ваши понты, и одно кривое слово вас тут же в лес вывезут. Всех, а для начала вот этого императора, такой пизд, вот так, мордой в говно строна. Просто император, вот этот ваш, на секундочку, видимо, забылся, кто он есть вообще в этой жизни. Вот. И криво глянул туда, куда на России простому смертному не то, что листы. Вообще смотреть даже запрещено. Федор Емельяненко резко осудил детские бои ММА в Грозном. Минспорт и Емельяненко против Кадырова. Скандал вокруг детских боев в Грозном. В Грозном прошел турнир по смешанным единоборствам Гран-при Ахмад 2016, в котором, помимо обычных бойцов, приняли участие трое сыновей главы Чечни Рамзана Кадырова, Восьмилетний летний Адам, девятилетний Зелимхан и десятилетний Ахмад. Все они выиграли у своих оппонентов, а бой Ахмада длился всего 14 секунд. Многие, в том числе президент Союза ММА России Федор Емельяненко, раскритиковали детские бои, на что в Чечне ответили чуть ли не оскорблениями. Ну, в Чечне эту выходку вот, вообще никак не поняли. А говорят, так подожди, это что так, что тут нового? Мы всю вашу страну уже, который год точно таким же образом метелим, да, нам за это только финансирование увеличивают. Так что спасибо тебе, мил человек, что сам с дуру добровольно полез на вот эту всю амбразуру. И сейчас, Рамзан Ахмат, и сейчас мы бюджет нашей независимой Ичкерии ее так прям до краев, пользуясь случаем, заполним. Ща-ща только с этим петухом разберемся. Во. И тут же лучшие люди республики, этот символ покоренной России, да, по кругу, як пустылой. ну короче, развлекалась, как могли. Абубакар Вагаев, Федор Емельяненко, твое время прошло. Смирись и не пытайся нас контролировать. Ты потерял последнюю каплю уважения к себе. После твоего гнилого хода это было подло и не по-мужски. Ты опустился в наших глазах. Петух. Рамзан Эдилов, Ахмад Сила, Федор Мешок Дерьма. Шука в Беслан, ты шут гороховый, мальчик для битья. Тебя что, зависть душит? Сходи к врачу проверить зрение, увидишь, что это были детские показательные шоу. Петух. И там такое добра, короче, видром и пришло, да? А шо Россия спрос вы? А шо Россия? Россия! Россия, блин, засунула язык в задницу и несколько дней тупо, тихо, молча наблюдала, как вот этот ежевый символ уживается в роли петуха. Потому что после Немцова, как-то других желающих защищать великого русского богатыря особо-то и не нашлось. Просто все понимают, что более великим чеченским богатырям, да, это все могло бы и не понравиться. Что потом, блин, и ты всем хором извиняться или что? А этот, ну, как его, ну, короче, этот, что мешок дерьма, да, этот вообще даже не понял, на каком он свете, как он куда попал, да, Весь на изменитки такие дерганый, такие, знаете, тык-мык, блин, что делать? Федор Емельяненко удалил, а затем продублировал пост о боях детей в Грозном. А эти что? А эти судья дурят, ну? От Федора Емельяненко ждут извинений за критику детских боев в Грозном. Ну и ждут, надо отдать им должное, вот нифига не молча. Адам Делимханов Федору Емельяненко. Придется отвечать за каждое слово, сказанное в адрес моих племянников. Заместитель председателя правительства Чеченской Республики, депутат Государственной Думы России Адам Демельханов высказался. Достойные парни из авторитетных и уважаемых кругов никогда не подпускали Федю к себе из-за его полного несоответствия подлинным мужским понятиям и ценностям. Тяжелые психологические последствия отражаются сегодня в его поведении. Ну а тем временем уже и до недостойного парня из неавторитетных и неуважаемых кругов дела дошло. Путина попросили защитить Емельяненко от чеченских чиновников. А этот такие то идет вы в сраку. Слышь, мне какого хрена вы в этом все втягиваете, да? Блин, моя дело сторона. Или что, вы хотите, чтобы я тоже потом с вами хором от этого перед Кадыровым извинялся, да? И вот, знаете, вот эту игру сейчас, вот, чтобы... А нет, тут, блин, масштаб проблемы-то покруче, да? О, вот так. И, короче, так. В Кремле прокомментировали детские бои. Блин, а я то чё, что других крайних что ли нема? Пресс-секретарь президента РФ Дмитрий Песков заявил, что участие детей в боях без правил является поводом для расследования органами надзора. Амбудсмен <свят> Кузнецова занялась проверкой детских боев в Чечне. А, ага, слышь, блин, нашли дурну, то Та там обычный утренник, я считаю. Амбудсмен обратилась с запросом к уполномоченному по правам ребенка в Чечне. <laughs> Блин, ну чё че я-то? Чеченский омбудсмен не нашел нарушений в детских боях в Грозном. А представляете, я к этому, ну, то, який, Емельяненко, да? Чувак, что вчера в символах России ходил, с Путиным обнимался, бои без правил, все дела. Федя, тебе обдурили. <laughs> то таке было. Во, а вот теперь реально начались бои без правил. И тут тебе петуху конкретно оно в дюндель натаскали. А? уже не петух? Да ты ж... А, Рамзан Ахматович, а вы уже с ней зашли, да? Он осознал ошибки. Кадыров заступился за Емельяненко. По словам главы Чечни, президент Союза ММА России осознал ошибки. И тут же, конечно, всю свою ссору собак. На Евси, а ту, а ту, все. Не трожьте пернато. Пока. Дорогие друзья, я обращаюсь к вам с настоятельной просьбой и рекомендацией не публиковать какие-либо записи, затрагивающие честь и достоинство Федора Емельяненко. Ну вот и, и все. Это вам не Путин какие-то там. О, тут надо слушаться. Рамзан Ахматович, как вы и сказали, оба поста удалил. Согласен, Рамзан Ахматович, тоже удалю все свои некорректные комментарии в адрес великого русского бойца. Кадиров прав, очень мудрый глава. Мораль. Девица обязательно всегда приходит такое время, когда каждый великий русский богатырь а так тако, хоп! В правильных руках превращается в банального петуха и мешок дерьма. О, но, но, ребят, дивиться. Вот, ну, если уже так случилось, что ты стал гнилым петухом, вообще не волнуйся. Это во всем остальном нормальном мире, да, тебе после этого вообще кранты. А на России ты даже не сыт, тут своих не бросают. Завтра ты а вот так же только хоп, и стаешь великим русским богатырем. Но единственное, что, значит, ты мешок для дерьма далеко не прячь, да, ну, мало ли что. Это сегодня герой России добрый, да. И, кстати, тому всему есть довольно-таки веская причина. У Кадырова родился сын, который стал 12-м ребенком в семье главы Чечни. А вот тут уже, ребят, без шуток. Нет, потому что дети, дети это хорошо. Вот при любом раскладе всегда дети это хорошо, это классно, это свет, это радость. И потому я, кстати, совершенно искренне поздравляю счастливых родителей. Вот, всю семью их не поздравляю. Значит, и нехай дитя растет счастливое и здоровое. И, кстати, хорошо, что опять мальчик. Ну, Россия страна велика. Завсім тут трудно услідити. да, і тяжело буде цим трьом Рамзановичам тільки. а тепер їм є кому допомагати. Да, Росіяні? Не волнуйтесь, без, без присмотру ви не останетесь. Да і вся, собственно говоря, мирова общественность, нехай теж поволнується. А от на який такі від спорта? Кадыров своего вот этого четвертого сына отдаст, да, там, девица, как бы вот это, Месси с Роналду, дружно, на коленях, хором, не пришлось бы извиняться, что мячик у ребенка забрали. вот же натура, блин, все равно не сдержался, ну, слушайте, если что, я, я тут же извинюсь, да, я никогда раньше такое не делал, да, и я ж понимаю, что, ну, придуркам им же ж никогда ничего не докажешь, ну, слушайте, я попытаюсь, хорошо, вот, э, девица, после нашего позапрошлого прошлого сюжета, Про підготовку Росії квані тут в коментарях вдруг з'явилася куча умників, які осудили наш канал за те, що ми показали отривок із прогнозу погоди, показаного на каналі Раїся 24 з детальним планом бомбежки Америки. Некоторі навіть від нас звільнення потребували о, за що, конечно, тут же були відправлені в банний профілакторій по причині повної невміняємості. Но, слушайте, мы решили такие прислушаться. Вот и да, мы решили извиниться. Так что, ребята, мы абсолютно искренне извиняемся перед всеми вами, что мы за все это время так, блин, и не смогли объяснить вашей абсолютно невосприимчивой к суровым реалиям башке, что вы действительно живете в стране, где подобно милитаристская хрень в прогнозе погоды является вполне уместной. И это был именно прогноз, именно погода, именно на этом канале. Не верьте, надо вам даже скрин с официального сайта этого канала. Ну, и тут я могу только поблагодарить этот канал, да, який, ну, вот, видимо, он же прекрасно понимает, со зрителями якого уровня интеллекта он каждый день имеет дело, потому он, блин, про эту погоду вам написал уже где только мог. Можем даже вместе систы сейчас посчитать. Я надеюсь, вам ума и знаний все-таки хватит до шести досчитать, да? Но я помогу, если что. Вот дивиться. Раз, два, три, четыре, пять и даже шесть. Вам и достаточно, не? А то, что в прогнозе погоды, какого-то хрена рассказывают про отсталую технику пиндосов О, и ссылаются при этом на какого-то американского недоумка. Так суть сказанного того не меняется, чуваки. В прогнозе погоды, мать вашу. Я уже даже не говорю про то, что требовать реального фактажа из ссылок с юмористической программы, работающей в жанре гротеска, ну это, это, знаете, это минимум неадекватность. Потому, дивиться, в следующий раз, когда я начну вам рассказывать про то, как какие-нибудь там Путин на стол насрав, да, пожалуйста, ребят, не, не просите у меня э, ссылок на оригинал видео, хорошо? О, э, чего? Фу, блин, вот как же вам объяснить, с учетом то, что вы идиоты? Э, ну, потому что это минимум неуважительно к нашей персоне. Так годится, да? И, и, потому, знаете что, и потому требуйте эти ссылки при случае у него лично, хорошо?